подключил кое-как. Надеюсь, еще аккумулятор нахер не сел. О, уже крутит. Нормально. Нихуя. Понятно. Чей с убитым аккумулятором прикупил себе такую штуку. Сейчас заценим. Попытка номер 2. Ух, нихера себе. Завелось. Пойду трубу. Звук такой себе салона не услышал. И снаружи. И непонятно, это синее или белое. Опа, уже поржавел. Где-то диски успели поржаветь. Салона не слышно, что там тарахтит, гудит. Хотя может и слышно. А насчет холостых я уже понял. Пока прогревается, у нее там 1500. А когда 900 упадет, тогда будет скакать. Походу валы не выставили. Четко. Может, что-то в ГБЦ отвалилось? Более-менее прогрелось. Это синее или белое? С колбас. На 900. Тупёж. Вот газ тупо в пол. Ебать. В пол опять. Ух ты. Вот это весело. Что это за хуйня? Ебать, там что-то болтается и отваливается. А ну еще раз. Сука. Но она глохнет. Если плавненько, то нормально, а если резко, то глохнет. И еще заливает сразу решил. Это плавненько. Сейчас резко. Нахуй, блядь, пиздец. Короче, глохнет, если резко. Это плавно. Сейчас резко. Ну, все, я отпустил. Если дольше зажать, то глохнет.